Все? Снимаешь, да? Ну, жду. Головушку побереги. Не сдавайся, не так. Я встану. Я за Смотри, тебя назад болею, повернешься, давай. блин. Как мальчик. Это нереально, по-моему. Это реально. Миша, По веревке ходят люди, блин, а тут в гамак не можешь встать. Да, Миша, да. Просто дергаться нужно меньше. Нужно это то же самое, что на доске стоять. Вот, учись, будешь серфингистом. Постепенно убивал сам себя. Давай, Это Миш. как видели Давай, на не обложке сдавайся. висит огроменный щит, реклама вот это вот. Уходя из дома, спрячьте все предметы, которыми ребенок может себя поранить. И нарисовано мальчик, ну, например, 5-6 лет, Давай. и перчаткой в голову себя мутузит боксерской. Спрячьте все предметы, которыми он может себя поранить. Такие Давай. вот. Ребенок может себя поранить, хоть я не знаю, еще половником. Прячь весь дом от Можно и ребенка. пальцем себя поранить в носу. Прячь весь дом. Давай. Опа, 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 Мишка, мы за тебя. Аватар ты наш. Не можешь своего дракона оседлать. Соединись с ним хвостами. Шлангами соединитесь с драконом. Это этот самый Дон Кихот борется с драконом. Только у того была мельница, а у Миши гамак. Вот уже и музыка такая подходящая. Ага. Мне бы больше рок подошел бы. Один или два? Не рок, а Фигаро, рок. помни, Фигаро, Фигаро. Давай. Он так опасно к этому пню подобрался близко. Я что сказал, что опасно близко? Что ты туда так близко пошел? Я что сказал, что опасно близко? Что ты туда так близко пошел? Это он сейчас вспомнил Я о плюшку, чем и наверное, да? сказала. Человек гениальный. Вспомнил зимнюю плюшку. Леха, ты не хочешь попробовать? Конечно. Или у тебя Да, мозги есть? мало одного дурака в семье. Давайте еще второго заведем. Так Я это еще и или- дурак в семье, Или а? у тебя мозги есть, Алеш? Какие? Я У еще меня было дурак в мозгов, волосы семье. бы не росли. Встань, дай я подниму. Пошел ты. Да, встань, дай. Пошел ты. Миша. Встань, дай. Не, пойдешь. Ой, Ну он же меня скидывал. Урок. его праздник в жизни. Он готовится к выходу. Да. Так что не повреди меня. Я вчера видела такие вот, ну примерно вот такой длины, как у тебя эти, не длиннее. Знаешь, что, снимаешь? Ты знаешь, какого цвета были? Что? Зеленого, красного, зеленого. Желтого? Да, ближе к желтому. Сойдет. Но хороший котел, хороший пошел. Видишь? Не могу без тебя. Во сколько и где? Давай завтра. Во сколько? Все работают. Во сколько? Цена. Что у тебя там лампа? Тепло. Воняет уже что-то. Мне тут 4 парим. Холодной водой нужно мыть ноги. Холодной. Потому что холодной. Теплой водой вообще нельзя мыть Не ноги. холодная, а комнатная температура. Холодной. Не на мне фото. Я уже давно не мыл холодную, вот они начали потеть. Потеть? Ой. Потому что возраст, уже обмен В веществ. армии не нету. было никогда холодной воды, вернее, горячей воды. Везде холодная, вот зимой и летом. Единственное, что раз в неделю в баню ходили. Да, действительно, в советское время была среда, солдатский день. Нет у нас, да. Среда. У нас нет. Не, у нас на Керчах среда, потому что четверг это женский день. Ну, это если ходят... Это не по четверам солдаты ходили к женщинам.
Если ходишь в городскую Да, баню куда-то. на женской половине они мыли среду, Это да. если ходишь куда-то в город. Ну да. А у нас на территории части была своя. Не, а там выводили вот на кирпичи в Просто, баню. получается, вся дивизия не может в четверг помыться или в среду. Получается, у каких-то подразделений во вторник, у каких-то в среду, у каких-то в четверг. А сколько земля Он имеет начинает диаметр? пить, петь. Боже, как я это люблю. Мам, сколько земля имеет Красит. диаметр? В окружности? Ну хотя бы окружности. В окружности, по-моему, это 62 тысячи. Или 620 тысяч. Я думал 32 тысячи. У тебя была, помнишь, энциклопедия? Вот там было написано. Ты запомнил? 17, по-моему, в радиусе. Чего 17? 17 тысяч. Радиус. Ну туда рассчитывай сколько. Пир квадрат. Диаметр с 34. Пир квадрат. Если ты говоришь радиус 17 тысяч. Еще раз, пи квадрат, да? Да. Лень думать. 3/14 умножить на 17 тысяч в квадрате.